बस कितना ही हुआ। Хотя он царский, и хил, и слаб, и мал, а годовалый ребенок давно уж вышел из стрелы. Так вот, лев, отец, не шутит и думать стал, как бы сынка невежды не оставить. В нем царству честь уронил, и чтоб, когда сынку придется царством править, не стал бы за сынка народ отца бронить, кого же попросить, нанять или заставить царевича царем на выручку поставить. Отдать его лисе не солна, долгать великая охотница она, а с лжецом во всяком деле мука, так это думал царь, не царская наука. Отдать кроту, а в нем молва была, что он во всем большой порядок любит, без ощупи шага не ступит, и всякое зерно для своего стола он сам чистит, сам и лупит. И словом, слава шла, что крот великий дел, великий зверь на малые дела. Беда лишь под носом глаза кротовы, кротовы зорки, а вдаль не видят ничего. Порядок же кротов хорош, да для него, а царство львиное гораздо больше норки. Взять и барс. Барс отважен и силен, а сверх того великий тактик он. Да барс политики не знает, гражданских прав никак не понимает. Какие же тут правила науки он подаст? Знать должен быть судья, министр и воин, а барс лишь резаться гораздо, и детей ведь он царских не достоин. Короче, звери все, и даже самый слон, который был в лесах почтен, как в Греции Платон, но все еще казался не умен и не учен. По счастью или нет, узнаем это вскоре. Прослышав про царево горе, такой же царь, пернатый царь, орел, который вел со львом приязнь и дружбу, для друга сослужить большую взялся службу и вызвался сам львенка воспитать. У льва как гору с плеч свалил. И подлинно, чего казалось лучше было, царевичу царя в учителе сыскать. Вот львенка снарядили и отпустили учиться царствовать корову. Проходит год, другой, между тем, кого не спросят, а львенки ото всех лишь слышат похвалу. Все птицы чудеса в лесах о нем разносят. Вот, наконец, приходит срочный год. Царь лев за сыном живет, явился сын. Тут царь спирает весь народ, и малых, и больших взывает, сынка целует, поднимает и говорит ему так: мой милый сын, по мне наследник ты один, я в гроб уже гляжу, а ты же жизнь ступаешь, так я тебе охотно царство сдам. Скажи при всех лишь только нам, чему учен, что ты знаешь, и как ты свой род счастливым сделаешь. Папа, ответственный сынок, я знаю то, чего не знает здесь никто. И от орла до перепелки, какая птица чем живет, какие яйца несет, и птичьи нужды все сочту вам до иголки. Вот от учителей моих мой аттестат. У птиц недаром говорят, что я хватаю с неба звезды. Когда ж, наверное, ты правление мне поручить, то я точно.
сейчас начну зверей учить бить гнезда. Тут ахнул царь, и весь зверел свет, повесил головы совет, а лев старик поздненько спохватился, что львенок пустякам учился, и не добро говорит, что пользы нет большой знать птичий быт, кого зверьми владеть поставил природа. И что важнейшая наука для царей — знать свойства своего народа и выгоды земли своей. Самое короткое. Волк, мимо проходя пастуший двор, и видя сквозь забор, как выбрав лучшего себе барана в стаде, спокойно пастухи барашка потрошат, а псы смиренненько лежат, подумал про себя, прочь уходя в досаде. Какой бы шум вы все здесь подняли, друзья, когда бы это сделал я.